чтобы не кашлять и забыть про хронический кашель. Есть один прекрасный, работающий, натуральный продукт. Это пихта сибирская, а вернее продукт, который из нее изготавливается. В его составе микроэлементы, витамины. Это комплексный подход к своему здоровью. Помогает восстановить, заживить организм, избавиться от хронических заболеваний. О нем больше подробной информации вы можете изучить, перейдя по ссылке в шапке профиля или в комментариях.